Вот прямо сейчас у нас тут ветер, холод, я стою где-то в поле. Найти эту вот маленькую хрень. Я боялся подставить как себя, так и команду, так и заказчика, так и работодателя. Ребята, по-моему, я уже начинаю покрываться мхом или лишайником. Я не знаю, сколько дней уже идет этот дождь. Всем привет! Давно не виделись. Сейчас я нахожусь на дроп-зоне. Я приехал сюда, потому что я хотел попрыгать. Но оказалось, что сегодня ужасная погода, ветрено, холодно. И, в общем, прыжков нету. Но есть положительный момент. На этой дроп-зоне, оказывается, вполне спокойно можно находиться в кемпере тем, кто прыгает, тем, кто тут работает. Здесь даже есть большое поле для кемперов и венов. Поэтому я спросил, и мне сказали: да, без вопросов, чувак, оставайся столько, сколько тебе нужно, пока не улучшится погода и пока ты не сможешь попрыгать. Вот мой вен припаркован, вот сама дроп-зона там виднеется. И вот посмотрите, сколько тут целый парк кемперов. И все эти ребята скайдайверы или работают на дроп-зоне. Так что, как минимум, судя по прогнозу, дня на 3-4 я здесь застрял, что для меня вполне приемлемо. У меня накопилась куча материала, который мне надо разгребать, обрабатывать фото, видео. И я с удовольствием здесь останусь. Здесь есть где паркануться. Мне не нужно думать, где искать парковку каждый вечер. Мне есть с кем пообщаться. Здесь много классных ребят, которые прыгают. И здесь есть туалет и душ. В этом выпуске расскажу вам о том, вообще, как хорошо живется в этом автодоме, какие есть плюсы и минусы жизни в автодоме на колесах, именно вот тем способом, которым живу я, то есть не в кэмпграундах, а перемещаясь из одного места в другое каждый день, паркуясь где придется и куда Бог на душу положит. Что в итоге после вот того времени, сколько я здесь живу, нравится мне это, не нравится, что я думаю с этим делать дальше. Готовы? Погнали! Hello, hello, hello. Oh, here's the ball. Come on. Вот прямо сейчас у нас тут ветер, холод, я стою где-то в поле, потому что там, где прыгают обычно поле, чтобы было куда приземляться. Вен настолько большой вот по сравнению с обычной машиной, что его шатает буквально вот из стороны в сторону. Вот так по видео не чувствуется, но на самом деле это так. И возникает такой, как будто морской эффект укачивания, который за весь день уже начинает реально тебя, ну так немножечко голова кружится. И когда выходишь, так немножечко подшатывает, когда очень сильные порывы ветра шатают вен. Второй, очень такой банальный момент, но тем не менее. В вене очень мало места. В моем 3500 места хватает, чтобы вот сесть поработать, поспать, приготовить ужин кое-как и все. Чтобы делать какие-то другие вещи, на самом деле нужно больше вен, но я сознательно брал именно такую модель. Почему? Потому что я хочу путешествовать, я хочу иметь возможность парковаться на обычных парковках, где могут парковаться легковые автомобили, и, соответственно, без каких-то ограничений. Когда берешь уже мотодом класса там А или другого какого-то, у тебя сразу сужается область, где ты можешь парковаться как днем, посещая какие-то места, так и ночью. Поэтому есть компромиссы. Меньше места, зато больше мобильности. Ну и по затратам на топливо, на страховку, на все остальное тоже, конечно, это другая история, чем более большого класса вена. Но, к сожалению, вот теперь приходится снимать эти видео в местах, где реально не развернуться особо, поэтому вы не можете видеть весь мой вен, а только вот такими кусочками со мной буду показывать. Самое бесячее, что может быть, все домушники на колесах меня, наверное, поймут, это когда ты едешь в вене, и у тебя что-то начинает скрипеть, дребезжать, и ты не знаешь, где это, потому что ты где-то что-то положил, оно что-то там стукается друг от друга или не закреплено. И когда ты останавливаешься, конечно, ничего этого не слышно, и понять, что дребезжало, очень сложно, потому что в салоне оно там где-то находится, и ты только слышишь, с какой стороны идет звук и что за звук, но реально найти эту вот маленькую хрень, которая вот этот вот звук либо стукающий, либо
царапающий, либо какой-то там еще крюкающий издает, очень сложно. Ну и одна из самых насущных проблем — это где останавливаться на ночь, потому что в этих кемперах, как я уже говорил, можно пытаться останавливаться в стелс-режиме незаметном, чтобы не платить за кемпинг, за платные парковки и тем самым сберечь немножко денег, нервов и ощутить вкус свободы. Одно из мест, где мне менее всего нравится останавливаться, это rest areas. Один из вариантов, где можно остановиться на ночь и поспать, передохнуть, это так называемые зоны отдыха, которые встречаются вдоль трасс. Во-первых, эти зоны отдыха находятся в непосредственной близости от трассы, то есть постоянно машины ездят и шумят. Во-вторых, как правило, с другой стороны от трассы находится стоянка фур и больших грузовиков, которые в большинстве своем оставляют свои двигатели включенными всю ночь, и это тоже очень сильно чувствуется у тебя в спальне. Но я уже привык и вставляю беруши, зарываюсь в подушки, и если я реально устал, то, как правило, меня это все не волнует и нормально высыпаюсь. Еще одна бесячая вещь у меня в автодоме — это мой свистящий скрипучий вентилятор. Вот он, как выглядит. И если слышно, вот у него такие вот звуки уже появились, потому что моторчик достаточно старый, его надо менять, и он там уже вовсю скрипит. Еще одна вещь, с которой я постоянно сталкиваюсь и которую я хочу, чтобы выработать привычку, чтобы этого не делать, это забывать, когда я забываю что-то убрать, что-то сложить, закрыть, прежде чем я начну движение. Постоянно это проблема. Начинаешь двигаться, и тут что-то падает. Хорошо, если просто вещь. А если это кружка, которую забыл оставить на столе, в которой еще полный чай или полный кофе, вот тут начинается проблема. Все это разлетается, разбрызгивается, потом приходится резко останавливаться, все это убирать. Очень часто бывает, что я в микроволновку ставлю что-нибудь нагреваться, какую-нибудь кружечку чайку перед дорогой, забываю об этом, она там остается, я начинаю ехать, и через пару минут слышу, как что-то внутри дребезжит, открываю, и все это добро выливается наружу. Сколько раз было, что я забываю закрыть эту защелку, чтобы закрыть все полки. Опять же, после движения у меня все это начинает вот так вот гулять. Вот так вот все вываливается наружу. И начинается тут целое веселье. Поэтому тоже надо себе выработать привычку не забывать проверять все полки, все, что на столах, что все закрыто. Конечно, одна из самых актуальных для кемпера, для ванлайфера проблем — это где взять воду и куда потом слить воду. Проблема найти такие места, потому что баки у меня всего лишь там где-то на 50 литров, и они очень быстро заполняются. Готовишь, моешь, ходишь в туалет, принял душ, раз, два, три, и потом все это надо куда-то девать. Ну и точно так же пользоваться кранами для мытья посуды. Очень все экономно, очень быстро. Открыл, закрыл, намылил, все, потом быстренько смыл. Вот такая вот жизнь. Прямо как в Африке, где нету воды, приходится все экономить, чтобы потом не заморачиваться, а куда же все эти остатки девать. Благо, есть прекрасные приложения, и не одно. Я пользуюсь iOverlander, на котором такие же энтузиасты, как я, помечают на картах все места какие-либо интересные, где можно набрать воду, где можно слить воду, где можно газ набрать, заправить баки, где можно по-тихому остановиться на ночевку. Все это есть в приложении. Пока прямо такого, что вот край и сливать некуда, и заливать некуда у меня не было, потому что я всегда делаю это заранее. То есть как только представилась возможность, я слился. Как только представилась возможность, даже если у меня там наполовину еще баки с водой заправлены чистой, я всегда пополняю их до 100%. На пути из Sleeping Bear Dunes Overlander подсказал мне, что есть парк неподалеку, где можно заправиться водой. Правда, оказалось, такая вот штука, где можно подсоединиться даже к трубе и заполнить баки. Поэтому, хоть у меня еще чуть-чуть больше половины, кто знает, когда и где у меня снова будет такая возможность наполнить чистой, я бы сказал, тут реально чистая, классная природа. Я думаю, и вода будет соответствующая. Поэтому будем пробовать подключаться. Поехали!
Работает эта штука так. Когда нажимаешь вниз, льется из обычной. Но, чтобы оно лилось из той, которая мне нужна, надо опустить вот эту штуку вниз и потом нажать. И вот оно льется из той, которая нужна. Поэтому все нормально, все работает. Подключаем. И чтобы не стоять и не держать, обмотаем вот так вот это дело. И можно теперь идти контролировать, сколько налилось. Вот так можно отслеживать процесс заполнения. Дело это не быстрое, потому что должно пройти через фильтры, через ультрафиолет и еще распределиться между всеми тремя баками, как сообщающиеся сосуды. Поэтому сначала он заполняет первый бак, который справа. Вон здесь не видно, он с другой стороны потом средний бак. Конечно, воды еще много, но непонятно, когда в следующий раз я буду иметь такую замечательную возможность. Кому из вас нравится весенняя, осенняя погода, такая промозглая, с везде проникающим дождем, сырость, туман? Я обожаю такую погоду. Вот и наше знаменитое озеро Мичиган. Сказал Маша, как будто я тут живу. Хотя такое чувство, что уже прижился. Местные жители настолько суровые, что сидят на каменных диванах. Процесс идет. Полна коробочка. Больше уже не войдет. Можно отцепляться и двигать дальше. Вот так вот выглядит камера после получаса съемок. Хорошо, что она водозащищенная. Но все равно не помешает перестраховаться и протереть, попробовать высушить. Ребята, по-моему, я уже начинаю покрываться мхом или лишайником. Я не знаю, сколько дней уже идет этот дождь. У меня заканчивается электричество, заканчивается газ, обогрев, потому что на улице жутко холодно. И мне уже просто крыша едет. Третий день, с неба течет вода, очень много течет воды. Говорят, так должно быть здесь, говорят, это так всегда. Знаешь, каждую ночь я вижу во сне море. Знаешь, каждую ночь я слышу во сне песню. Знаешь, каждую ночь я вижу во сне берег. Знаешь, каждую ночь. Не сводите скайдайвера с ума. Дайте ему попрыгать. Давайте теперь расскажу о позитивных вещах. Во-первых, сам по себе этот вэн и тот класс, который я взял, класс Б, позволяет мне действительно быть мобильным, позволяет мне ездить по всем городам и непроходимым для большого вэна дорогах, парковаться на ночь на обычной парковке, парковаться в стелс-режиме, то есть когда ты можешь паркануться, и никто не будет там особо подозревать, что кто-то действительно в нем живет, потому что в таких вэнах работают рабочие, он может использоваться для сервиса какого-то, поэтому изначально, если не присматриваться там ночью, что у него стоят сверху солнечные батареи и что-то там еще выпирает, то ни у кого подозрения не возникнет, тем более, если ты там не играешь музыку, не светишь там во все окна, а тихонько закрылся и спишь, то можно парковаться бесплатно, тихонько и никаких проблем. Расход по топливу и по всему остальному, по расходникам, тоже достаточно ниже, чем у больших вэнов.
И, как ни странно, все, что я хотел в него вместить, это мой байк, скутер, кровать, душ, туалет, все полностью там батареи, солнечные и обычные, все вместилось, вещи вместились, лодка вместилась. Да, в нем тесно, но при этом в него влезло все. Следующий момент, то, что во время такого путешествия, когда я не уезжаю в отпуск и не возвращаюсь назад, у меня практически безграничное время, чтобы посидеть в том месте, которое мне понравилось, дождаться тех погодных световых условий, которые мне нужны, чтобы отснять все, что мне интересно. Если место оказалось супер увлекательным, то я могу задержаться без проблем на день, на неделю, насколько угодно. Я не чувствую, что у меня там давит необходимость быстрее возвращаться и отснял то, что отснял. Нет, я жду, пока вот реально я полностью буду удовлетворен съемкой или изучением какой-либо достопримечательности, которую я посещаю. Ну и, конечно, в отличие от обычной поездки в отпуске, когда я могу с собой взять только ограниченное количество вещей, там какой-то рюкзачок с фототехникой, здесь я взял с собой, естественно, все, что у меня есть, и когда что-то нужно, оно под рукой. То есть фактически я всегда могу из своего дома взять все, что мне необходимо, чтобы отлично все отснять и при этом отдохнуть. Часто я, бывает, совмещаю, то есть я работаю в вене, отдых, например, там сходить покупаться, например, сходить погулять, он просто вот находится за порогом. То есть я открыл дверь, вышел, и мне не нужно никуда специально ехать. Я уже нахожусь там, где я хочу быть, где мне интересно и прикольно. Нужно ли говорить при этом, что жизнь вот таким стилем, таким способом гораздо дешевле, чем жить и снимать квартиру или платить кредит за квартиру? То есть я сейчас по расходам плачу только страховку за этот вен, которая у меня стоит где-то $500 в год, когда за машину свою я платил около $600-700 страховки за полгода. Помимо этого я платил за жилье, где-то 1500-2 тысячи в месяц. И, честно говоря, в связи с тем, что у меня было не так много дешевых развлечений, где можно там погулять и узнать что-то новое, да, приходилось развлекать себя более дорогими вещами какими-то или баловать себя какими-то дорогими там событиями, то есть тратить на это деньги. Сейчас мне не нужно много денег, чтобы чувствовать себя развлеченным, да, то есть для меня каждый день это новое приключение, причем бесплатное, то есть мне нужно только доехать и все, ходи, смотри, участвуй, снимай, и реально я буду чувствовать себя отдохнувшим, я буду чувствовать себя разлегшимся и совершенно практически всегда бесплатно. Даже еду, которую я раньше иногда приходилось покупать в ресторанах просто для разнообразия. Сейчас я спокойно к еде отношусь, я покупаю раз там, в 2 недели полный холодильник, готовлю, и для меня еда ушла на второй план, то есть она перестала быть развлечением, потому что мне хватает развлечения в обычной жизни и помимо еды. И без всякого алкоголя, без всего, мой день настолько насыщенный каждый день, что мне не нужно дополнительно придумывать себе какие-то платные развлечения. В этой поездке вот все время, как она продолжается, я продолжаю чуть ли не каждый день встречать и общаться с новыми людьми, с интересными, прикольными людьми разных культур, разных национальностей, разных взглядов и традиций. До этого у меня был очень фиксированный и лимитированный круг общения, который ограничивался тем, с кем я общаюсь по работе, как правило, с одними и теми же людьми, с соседями там в радиусе 15 метров, которыми я живу, и какими-то моими там 4-5, может 10 друзьями, которыми я общаюсь там раз-два на выходных, и все. Сейчас у меня настолько разнообразился кругозор общения, что это реально классно. Я думал, изначально у меня был страх, что когда поеду, я буду всегда один, у меня будет там какая-то клаустрофобия от недостатка общения. Вообще нифига такого нету. То есть, во-первых, люди сами часто подходят, интересуются, спрашивают, а что за вен, а как я тут живу, а откуда я, а зачем я сюда приехал. И я им рассказываю, как бы завязывается разговор. И с другой стороны, мне часто помогает и выручает моя камера, когда я хожу, фотографирую по городу. Мне всегда легко
вместе с камерой попросить кого-то из местных, например, сказать: слушайте, а вы не против, если я там сниму ваш портрет? И человек, как правило, на просьбу всегда отвечает согласием, и потом я тоже всегда могу с ним пообщаться, рассказать и что-то послушать, какие-то новые интересные советы о том, куда сходить, что посмотреть. Ну и также человеку тоже всегда интересно потом получить снимок. Мы, как правило, обмениваемся или телефонами, или инстаграмом, или почтой, и потом я им сбрасываю, и они всегда очень довольны, желают мне всего самого лучшего. Поэтому общение идет с двух сторон, и всегда, то есть с общением недостатка нету. Вообще, как это ни странно звучит, но при такой вот жизни, когда у меня каждый день новый, каждый день какой-то неопределенность, и надо искать, где остановиться, где набрать воду, где на ночь, так, чтобы тебя никто там не трогал, и так далее, куда ехать, что делать. Столько неопределенности, но при всем при этом у меня гораздо меньше стресса сейчас, чем когда у меня было, когда я работал на обычной работе. Почему? Потому что, во-первых, у меня нет никаких дедлайнов, которые надо там обязательно успеть. Я живу настолько размеренно, настолько, насколько хочу. Во-вторых, я не боюсь облажаться и сделать что-то не так. Я раньше работал не только сам на себе, один, как человек, у меня была под управлением команда. Соответственно, я боялся подставить как себя, так и команду, так и заказчика, так и работодателя. И все это груз, большая ответственность. Конечно, большой стресс, который нужно было искать, чем заглушить, покупая себе ненужные какие-то вещи, тратя деньги на ненужные какие-то события, заедая, запивая, в общем, все подряд. Это такая большая куча, которая обрастала. Сейчас у меня всего этого нету. Я не боюсь ошибиться, я не боюсь куда-то не успеть. Все только в том режиме, в котором мне хочется и нравится. Если мне кажется, что слишком быстро идет, я могу замедлиться. Если слишком медленно, я могу ускориться. И ответственность только перед собой. Поэтому стресса реально стало меньше, здоровья больше, денег больше, и настроение улучшается с каждым днем. Ну и напоследок, я занимаюсь тем, о чем я всегда мечтал, то, что мне реально нравится, то, в чем я вижу, я совершенствуюсь и улучшаю свои навыки, и то, что приносит мне какие-то деньги, которые я могу в дальнейшем зарабатывать, занимаясь тем, что мне нравится. Поэтому я считаю, эти плюсы, которые я перечислил, они перечеркивают все те минусы, которые на самом деле просто мелкие неудобства, кажется, по сравнению с тем, что я получаю взамен. Поэтому для меня сейчас, по крайней мере, я не знаю, как будет через полгода, через год, через два, сейчас я чувствую большое самоудовлетворение, счастье, энергию и спокойствие, которого и вам всем желаю. Well, so he's like, "What the hell are you doing, Nick?" I'm like, "Nothing, Grandpa." No, no. That means sleep often if you knew it was coming or what? Oh, you're home, bro. Flash has some other. Yeah, that's my dad. You know, he's that age where like burp, accident, fart, instead. Or they just want. Yeah.